Поздравляю Динамо с победой, тяжелой, но победой. Что-то у нас получилось, что-то нет. Очень много промазались под кольца, а им дали много бросить издали свободно. И они этим воспользовались. Ну, подбор проиграли, конечно. Но так в принципе считаю, что нормально. Я могу одну вещь сказать. Коротко. Мы сегодня были лучше. Все и безобразная статистика. Вот та девушка, что пишет эту статистику, мы сейчас будем это все пересматривать, потому что это обман. Если я окажусь неправ, я извинюсь. Но пока что все, что мы пересматривали, все подтверждалось. Все. Поздравляю Геннадьевна с победой. Наверное, позитивный момент один, что мы выиграли. Но ту игру, которую мы с ней показали, я думаю, что никто не может быть довольным с нашей командой. Они тренера, не игроки, естественно. Вот. поэтому ужасно играли. Особенно в первой половине дали им сразу почувствовать игру. Их, как бы, у них не было основного плеймейкера, и как бы, у них был шанс это трехочковой не мы им дали почувствовать. Короче, в защите играли очень плохо в первой половине, особенно. Местами что-то было, как-то пытались. Но в целом один на один и забивал кто хотел, как хотел. В принципе, и глуп, глупейшие ошибки. Поэтому Хорошо, что как бы выиграли, да, собрались. Все равно победа из победа, как бы она ни была. Теперь будем разбирать и постараться в дальнейшем такое не делать. Ну, понравилась команда соперника. Хорошо сегодня поймали нас на, как сказать, на дистанции, держали. Наши игроки не могли принять сразу решение. Забивать гол, бросать или что-то. Ну тем не менее выиграли победа из победы. сделаем выводы с этой игры. но ну, очень тяжело конечно играть когда все защитники меньше двух метров играют и как бы ротация практически не было слава богу вытащили в конце игру все-таки защитились но ну, очень много проблем они нам создали. Ну про проанализируем будем играть дальше рассказать о состоянии здоровья Шунделя? Когда его ну, планируется в конце месяца начать тренировки уже. Ну, вроде как по ощущениям самого Шунделя, что есть улучшение. Будем делать выводы числа 25. Может ли он приступить к тренировкам или нет? Не хватает нам скамейки достойной. Но жаловаться не буду. Хорошо, что такая игра была. И есть над чем работать.